История любви, рассказанная без слов, какой получилась пластическая драма «Легенда о Хоакине». 27 июня 2019 года, полночь 12. Мария Черкасова. В 1970-х годах благодаря советскому театральному режиссеру Гедрюсу Мацкевичусу в Москве появился новаторский театр пластической драмы. В спектаклях Мацкевичуса одновременно присутствовали элементы драмы и пантомимы. Актеры на сцене не произносили ни слова, передавая содержание постановки исключительно с помощью языка тела. Одной из самых важных для этого направления работ стал спектакль «Звезда и смерть» Хоакина Мурьеты, который Мацкевичус представил публике в 1976 году. В наши дни один из его учеников, режиссер Виктор Ананьев, сделал ремейк этой постановки, назвав ее «Легенда о Хоакине». Об истории пластической драмы в СССР, знаменитых спектаклях Мацкевичуса и новой легенде, в материале «RT». Век ознаменован смелыми экспериментами во всех видах искусства, включая театральное. Режиссеры стали пробовать на сцене новые выразительные средства, которые часто включали в себя элементы разных жанров. В классический театр начали проникать танец модерн, уличные виды искусства, перформанс. Эта трансформация продолжается до сих пор. Одним из новых направлений сценического искусства в минувшем веке стала пластическая драма. Ее популяризации мир обязан советскому и латвийскому режиссеру Гедрюсу Мацкевичусу. В 1973 году, будучи студентом ГИТИСа, Мацкевичус взял на себя руководство студии пантомимы при Доме культуры Института атомной энергии имени И.В. Курчатова, который в 1970-е и 1980-е годы считался одной из самых популярных театральных площадок Москвы. Впоследствии на основе студии пантомимы появился Московский театр пластической драмы. Его труппа состояла из актеров-любителей, с которыми, как говорил режиссер, у него не было привычных для театральных институтов СССР профессиональных отношений. Все держалось на энтузиазме и любви к искусству. Спектакли Мацкевичуса пользовались популярностью публики. Переполненные залы были обычным делом. Нередко труппа выезжала с гастролями в другие города и за рубеж. При этом своей сценой театр так и не обзавелся, из-за чего артистам приходилось часто менять площадки. Чаще всего они выступали в Курчатовском ДК. В постановках пластической драмы полностью отсутствуют диалоги и какой-либо текст. Актеры на сцене используют только язык тела. Многое Мацкевичус позаимствовал у мимов, объединив их пластическую выразительность с драмой. Взгляд, жест, поза, едва уловимое движение тела обнажают человека неизмеримо больше, чем это могут сделать слова. Согласитесь, именно безмолвие сопутствует всем крайним, кульминационным моментам человеческой жизни, говорил режиссер. В 1992 году Мацкевичус представил новый проект «Театр Октаэдр». В жанре пластической драмы постановщик продолжал работать вплоть до своей кончины в 2008 году. Через его школу прошли такие известные театральные деятели, как цирковой режиссер и хореограф Валентин Гнюшев, театральные режиссеры Игорь Афончиков и Владимир Ананьев, режиссер-постановщик Лас-Вегасского отделения Павел Брюн. Воплощать идеи Мацкевичуса продолжили его последователи. Так, в 1988 году в Киеве открылся театр пластической драмы на Печерске, который сегодня является единственной площадкой подобного рода на Украине. В России функционирует несколько профессиональных и любительских трупп пластической драмы. Одна из них, пластический театр «Человек», выдвигалась на премию «Золотая маска» в 2005 году. «Звезда и смерть» Хоакина Мурьеты. Среди наиболее известных работ Мацкевичуса можно выделить спектакли «Вьюго», «Преодоление», «Красный конь» и «Желтый звук». Над спектаклем «Лабиринты» он работал в соавторстве с композитором Альфредом Шнитке. Каноничным для жанра пластической драмы стал спектакль «Звезда и смерть» Хоакина Мурьеты, премьера которого состоялась в 1976 году. Действие произведения разворачивается в середине XIX века в Калифорнии во времена так называемой «золотой лихорадки». Объездчик коней из Чили Хоакин Мурьета находит свою любовь, крестьянку Тересу, с которой они вместе отправляются на североамериканский континент в поисках золота. Его возлюбленная гибнет от рук разбойников,
которых в спектакле можно символически трактовать как темные стороны жизни, губящие чистую любовь. Мурьета клянется отомстить убийцам и сам становится разбойником. После этого пластическая драма превращается в пластическую трагедию, главный герой погибает. Спектакль вдохновил одного из учеников Мацкевичуса, Владимира Ананьева, на создание ремейка, который получил название «Легенда о Хоакине». Ананьев одним из первых исполнил роль Хоакина в постановке Мацкевичуса. Сегодня он обучает актера в театре Умана Серпуховке пластике. Сорежиссерами «Легенды о Хоакине» выступили Анатолий Бочаров и Сергей Лобанков. Звезду и смерть Хоакина Мурьеты после Гедрюса Мацкевичуса ставили несколько раз и никогда не отклонялись от первоисточника, но Ананьев привнес в спектакль некоторые изменения. Так, если главная идея оригинальной постановки были протест и борьба за свободу, а любовь маячила на фоне, у Ананьева все вышло наоборот. Он выдвинул на передний план лирическую тему отношений Хоакина и Тересы. По мнению режиссера, в таком виде спектакль будет лучше понят современным зрителям. «Я сделал реконструкцию, чтобы приблизить молодых к этой теме», — сказал режиссер. Костюмы и декорации также стали более современными. По словам сына Гедрюса Мацкевичуса, известного телеведущего Эрнеста Мацкевичуса, сегодня эта постановка особенно актуальна. Она об очень важных и актуальных сегодня для нас вещах, о праве на любовь к своей жене, семье, стране, к своим традициям. О собственном достоинстве, о борьбе за право остаться собой, рассказал Мацкевичус в интервью телеканалу «Культура». Премьерный показ спектакля состоялся в мае на сцене Курчатовского дома культуры, которому в этом году исполнилось 70 лет. Всего спектакль демонстрировался зрителям 4 раза. Чтобы ставить его на регулярной основе, нужен постоянный состав актеров и, конечно, помещение. «Пока не будет понятно, где мы можем играть, репетиций не будет», — сказал Ананьев. Ожидается, что в следующий раз спектакль представят зрителям в 2020 году, когда будет отмечаться 75-летие со дня рождения Гедрюса Мацкевичуса. Сам Ананьев полон решимости и дальше развивать жанр пластической драмы, привнося в него вокал и сценическую речь. Режиссер считает, что эта постановка стала своеобразной проверкой, которая показала, что жанр пластической драмы готов к дальнейшим метаморфозам. Образы читаемы, воспринимаемы, полагает он.